Здравствуйте! И Сегодня, я думаю, на этой встрече каждый вспомнит свою первую учительницу, которая была. Чтобы на планете люди были злей, чтобы существа разумные дичали, здесь истребили всех учителей. А может статься так оно и будет, и райским садом станет вся земля. И будут жить, и будут помнить люди, что на Земле живут учителя. Не будет злобы, подлости, интриги, И где-то в светлом храме среди роз Они напишут в самой мудрой книге, Что первым был учителем Христос. Дорогие наши выпускники, уважаемые гости, мне необычайно радостно сегодня приветствовать вас всех в нашей школе. Вот такой линейки я, поверьте, не видела давно уже. И вы знаете, ученики не всегда ученики. И даже сегодня шумно, как и на обычной линейке в школе. Я хочу вас еще раз всех поприветствовать, пожелать вам всего самого хорошего. Мне кажется, что сегодня вы собрались на этот праздник. Праздник не только 70-летия школы, не только вашего выпуска каждого года отдельно, но и праздник встречи с детством, праздник встречи с юностью. Я хочу вам пожелать сегодня провести всем очень хорошо времени. Я думаю, что ни один из вас не останется равнодушным сегодня на этом дворе. С праздником вас всех! Я очень рада видеть вас сегодня. Ну и как праздник 70 лет школе мы хотим от Новобилярского поселкового совета подарить небольшой подарок для нашей школы. Як приємно бачити всіх тих, хто працював, хто вчився в Новобілярській колись середній школі, а зараз це школа першого другого ступені. Колектив новобілярського навчально-виховного комплексу Комітерської районної ради нагороджується грамотою за вагомий внесок у розвиток освіти району, капітку, наполегливу працю, професійну майстерність. одногоды а юбилей летаю сигусь хочу вас поздравить с вашим юбилеем ну и потому что поскольку я пришел на юбилей я хочу тоже сделать свой небольшой вклад и поздравить школу а поскольку уже 21 век то я подарю компьютер директору школы чтобы у вас представьте, покушение на Олега Газманова идет уже третий час. Мы рады приветствовать вас в нашей родной школе. Сегодня собрались мы не только для того, чтобы оглянуться назад, встретиться со своим детством, вслушаться в добрые голоса наших учителей, но и отметить знаменательную дату в истории нашей школы. Ее 70-летие. А поможет им в этом выпускник первого класса 2016 -го года? Это вы были поменьше, а звонок был точно такой же. Не читать, не писать не умею. Море цветов и звуков из теплых маминых рук Учитель взял твою руку. Он вел тебя в первый класс торжественно и почтительно. Твоя рука и сейчас в руке твоего учителя. Почему еще не пишем? Я дала вам сорок тем. Говорю вам тише, тише. Ставлю неут. Сразу всем. Горе, горе, горе мне. Горе, не а эти дети. Мне не снилось и во сне. Я очень рада поздравить вас с этим большим юбилеем, с этим праздником. И прежде всего поблагодарить того, кто дал нам возможность сегодня собраться в этот чудный вечер. Над нами светит чистое небо, не рвутся бомбы. И этот есть наш всемогущий Бог. Слава Ему и огромное благодарение наших трудов виден. И я часто вспоминаю, как мы жили здесь. У нас почти каждую субботу были вечера. Сегодня с нами нет учителей, кого любили и помнят наши ученики и учителя. Нет также выпускников на сегодняшнем празднике и в этом мире. Но мы думаем, может быть, они смотрят с небес и радуется сегодняшнему нашему празднику вместе с нами. Заметает тополиный пух следы на тропинке, ведущих к школе. Заметает время раны, оставленные в памяти теми, кто уже не придет сюда никогда. Светлая память тем учителям, тем директорам, которых нет уже с нами. школы. Пожелать всем крепкого здоровья, успехов, удачи, мира нашей стране, подрастающему поколению. Дорогие наши детки, дорогие наши внуки, это наша Родина. Поэтому прошу ее любить и жаловать, и никогда не забывать. И всем иногда возвращаться на круги своя, там, где мы начинали свою молодость, свою жизнедеятельность. От всего сердца удачи вам, счастья и здоровья. Всего вам хорошего. Дорогие наши учителя, мы вам благодарны за то, что вы нас учили, терпели в этой школе, дали путевку в жизнь. И особенно мы хотим вспомнить наших первых учителей. Это Евгения Степановна, она здесь присутствует, аплодируем ей. Это Майя Кузьминична, тоже первый учитель. А также классный руководитель. Надежда Ивановна, мы вам благодарим. Благодарим вас. Я также хотим вспомнить двоих классных руководителей, которые уже, к сожалению, нет с нами. Это Виктория Ивановна и Юрий Алексеевич Самонин. Павла Виктория Ивановна, да. Я хочу да, поздравить всех с праздником и подарить школе книгу нашего учителя. Мы его называли Учитель от Бога учителя истории, классного руководителя, директора школы Самонина Юрия Алексеевича «Оборона Одессы» 1941 год, в которой описаны события по 412-й батарее, по памятнику шахтеров. И наш, наш класс вместе с возглавляемым Юрием Алексеевичем собрал всех этих ветеранов, которые воевали здесь, здесь были когда-то, собрали их в нашей школе, была встреча. И в память о Ирусеевиче и о нас хотим подарить эту книгу директору для воспитания молодого будущего поколения. И всех с праздником. один на всех потом шампанским в потолок стреляли за школу дружбу верность и любовь и как положено мы тосты поднимали вернулась молодость нам будоража кровь конечно завтра мы разъедемся кто знает и свидимся ли снова через много лет но только чудным свойством обладает такая встреча нашей юности привет девочки. А ну еще раз, нашей юности. Вот так. Хочу всем сказать большое спасибо организаторам, прежде всего, этого большого-большого праздника, за то, что они нас всех здесь собрали. Огромное спасибо нашим учителям, которые здесь есть, которые не смогли добраться к нам, но тоже живы-здоровы. Вечная память тех, кого, тем, кому нет, кого нет с нами, кто тоже вложил в нас частичку себя. И кто будет, кого мы будем тоже помнить вечно, вспоминать с улыбкой. За те уроки, за, за... большое вам спасибо. Простите нас за то, что, может быть, мы когда-то так вели себя не совсем корректно, не совсем красиво. Но мы вас все равно любим, мы вас помним. Мы помним свою первую учительницу, Валентину Григорьевну. И Майю Нашу Евгению Петровну, которая пришла вместе с нами в школу и была у нас воспитателем. Нашу Зою Васильевну, которая тоже с нами была воспитателем. Нашу вторую маму, нашу классную руководителя Людмилу Михайловну Сенкевичу. Большое ей спасибо. Всем вам огромное спасибо и низкий поклон. И дай вам Бог здоровья. Ведь мы мальчишки из беляр, из География вокруг Лимана, если так можно выразиться. У меня 8 лет в Григорьевской школе, а 9-10 класс я занимался в, в Белярской. Выпускник я 1987 -го года. Э, воспоминания, ну конечно же, знаете, все мы родом из детства, поэтому воспоминания самые замечательные. Тогда еще было, вы знаете, такое, такое время, которое уже, наверное, никогда не повторится. Вот, э, здесь Лиман, природа, школа, вы знаете, и это все проходило, ну, буквально как за один день проходил год. Может быть, это у всех так, но воспоминания особо. Я уверен, что если вы будете у кого-то спрашивать, э, такие, такой же вопрос задавать, то вам все скажут, что детство в Белярах – это что-то с чем Сколько сегодня пришло ваших одноклассников на встречу? У нас 13 человек сегодня с нашего, с нашего выпуска. Многие с 4 человека у нас работают в порту, то есть видимся часто. С одним я сосед вообще живет надо мной. И по в южном, ну, в южном у нас, наверное, больше, чем полкласса, поэтому видимся. И вечера встречи выпускников мы делаем, встречаемся. Классный коревник у нас, да. Зюбинская Александра Алексеевна, замечательный человек, замечательный педагог. Я помню, мы все страшно ее боялись когда она у нас еще и математику преподавала. Но вы знаете, я до сих пор вот у нас перед на выпуске, она всем подарила по маленькому зелененькому блокнотику, где было какое-то высказывание. Каждому свое она подбирала. Я свое высказывание, которое было в моем блокнотике, помню до сих пор. И могу его даже процитировать. Ступай, мужайся и расти, смотри всегда вокруг пытливым глазом. И действуя наперекор преградам, не уходи с заветного пути. Замечательные слова. Спасибо, Александр Алексеевич. А, еще бы хотелось сегодня пожелать такие прекрасные в школе э, всем выпускникам. Всем выпускникам здоровья, всем выпускникам успехов, всем усп выпускникам э, счастья, счастья. И, наверное, почаще, вот, чтобы мы собирались, есть повод, нет повода, но чтобы мы встречались, собирались. В школе сказать. школе развиваться. Вы видите, школа как как они не готовятся, все равно школа уже, конечно же, не так, как было раньше. видите крыло там уже требует ремонта, но и детей меньше. В школе жизни, в школе чтобы не умирала. Мы провчилися в школе. Я майже, я Наташа Ольга. Мы провчились с первого класса до одинадцятого. 81 по 91 рік. Нас сьогодні тут 11 майже не всі разом. Кілька народ розійшовся. Ми живемо зараз. Хто в Южному, хто в Одесі, хто в Білярах. Як часто ви зустрічаєтесь? Ну намагаємось кожні 5 років, якщо вдається, так хоч трошки. Класний керівник сьогодні? наш класний керівник присутній, Це Цинкевич одного Михайлівна, Дай Бог їй здоров'я. І наша перша вчителька. Йожиця Валентина Григорівна, теж дай Бог їй здоров'я. Вона тут теж зараз з нами. Гарні спогади, гарні, добрі. Знаєте, такі сльози на навертаються на очах, бо вже стільки років пройшло. А ми все такі ж все такі веселі, всі такі задорні, всі такі бадьорі. Не знаю. спогади самі приємні. І як випускні вечір проходили, як наші вечори проходили в школі, як ми танцювали, як ми співали, як ми готувалися до як до Катдєвушки. По-перше, я як лікар хочу побажати всім здоров'я, миру, злагоди, добра, терпіння, вчителям нашим багато-багато здоров'я, довгих років життя, а школі і цьому селищі. Чаривному процветания и будет добрый у всех. Я выпускник 81-го года. У нас сегодня тоже маленький юбилей. Если в школе сегодня мы празднуем 70 лет, то нашему классу 35 лет со дня выпуска. У нас сегодня собралось 16 человек. Один парень, которого не видел 35 лет, кстати, после школы, приехал с Литвы. Специально для нашей встречи. Это очень приятно. Хотелось, конечно, было чаще встречаться, но, к сожалению, сейчас в школе не приводятся ежегодно вечера. Вот такие вот юбилейные. Я помню встречу, когда было 50-летие нашей школы. Мы тоже здесь собирались и тоже общались. Это очень приятно. Всем выпускникам, конечно, здоровья. Это особенно нашим учителям. Здесь есть, сегодня она присутствует наша первая учительница Евгения Степановна. Присутствует наш классный руководитель Надежда Ивановна. Я тоже пожелал бы долгих лет жизни, ну и всем остальным то же самое. Мы не ожидали, что будет так много наших выпускников. Пришли выпускники и 50-х, и 60-х, и 70-х лет. Мы очень довольны, действительно довольны. Вот видите, вот сейчас слышите, наверное, как звенит последний звонок для наших выпускников. Сейчас они зайдут в школу, пойдут по своим классам. Мы им очень благодарны. Вы понимаете, это вдохновляет наших учащихся, которые сегодня учатся. Они видят, с какой заботой мы относимся к выпускникам старших поколений. Спасибо вам. Спасибо им. Спасибо всем выпускникам за внимание к нашей школе. Я вы это свято сегодня удалось. Да, удалось. Удалось не просто удалось, а удалось на славу, как говорят. Праздник прошел отлично.